Всем привет! Давайте разберем эту песню. Итак, аккордов немного. Ставим. Давайте, поехали сразу разбираться. Аккордов всего 4. Если стандартные, это G, E, M, C и D. Поехали. Зажимаем на первой и второй струне третий лад. И на протяжении всей песни не убираем эти пальцы. Зажали. Я вот зажимал именно аккорды. То есть, да, вот так. Ну, вначале можно просто бас зажимать нужно, и все. Ну, давайте сначала аккорды быстренько расскажу, да, вот G. Ну, на первой и второй струне третий лад, он постоянно стоит на всех аккордах. Так вот, зажимаем на шестой струне третий лад, на пятой струне второй лад. Это будет G. EM на пятой и четвертой струне второй лад. Да, ну, на первой и второй струне по умолчанию стоит. C. На пятой струне третий лад, на четвертой струне второй лад. И D на третьей струне второй лад. Итак, поехали. Ну вот, когда мы играем перебором, то нам достаточно поставить только нужный бас. Вот G, да, у нас на первой и второй струне третий лад зажат. И добавляем на шестой струне третий лад. И все. То есть вот такой аккорд. Играем такой перебор. 6, 1, 2, 3. И заново. Да, вот. 6, 1, 2, 3. Получается вот так. Так мы играем 2 раза. Следующий аккорд ЕМ. Можно просто убрать пальцы и играть 6-ю струну открытую. Теперь на 5-й струне 3-й лад. Ну, тут, соответственно, мы играем 5-ю струну. 5, 1, 2, 3. Каждый аккорд, да, по 2 раза. И D. Тут мы играем 4-ю струну открытую, но еще на 3-й струне зажимаем 2-й лад. И заново. И все так, каждый аккорд по 2 раза играется. Так играется вот непосредственно, когда последний круг идет перед припевом. Тут мы играем G 2 раза, EM 2 раза, теперь 1 раз C, 1 раз D и 1 раз G. Ну и в конце можешь провести вниз. И тут переходим на бой. Бой, соответственно, уже полный аккорд зажимаем, вот G, да, еще добавляем на 5-й струне 2-й лад. Так. G мы играем, это вот припев пошел, вниз, вниз, вниз. Получается вот так. Теперь D. Тут мы играем вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Получается вот так. Если 2 аккорда склеить, получится вот так. И С на 5-й струне 3-й лад, на 4-й струне 2-й лад. Тут мы склеенную версию боя играем. То есть получается вниз, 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 вверх, вверх, вниз, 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 вверх. И заново. Ну и соответственно заново. В конце после C проводим и начинаем заново. В целом все песни. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.